Привет, друзья, ставьте лайк, а также обязательно пишите свой комментарий под видео. Поехали! Жизнь иногда бывает очень жесткой и несправедливой. И она не выбирает, взрослый это человек или младенец. Так судьба была не очень благосклонна к маленькому созданию с первых минут его жизни. Новорожденную девочку мать решила не просто бросить после рождения, а поступила с ней очень жестоко. Выбросила младенца в мусорный бак. У девочки почти не было шансов на выживание, и то, что ребенок плакал в баке для мусора, никто и не услышал бы. Но, похоже, у девочки был очень хороший ангел-хранитель, и младенца все же нашли. Звуки, доносящиеся из мусорного бака, случайно услышал мужчина, проходящий мимо. Он услышал жалостливые звуки и поспешил на помощь. Но он ожидал там найти какое-нибудь животное, но уж точно не ребенка. И вот когда спустя 20 лет в его дверь постучала молодая девушка и заявила, что она и есть тот спасенный ребенок, он просто не поверил своим глазам. Эта встреча изменила жизни их обоих. А все началось с того, что судьба не слишком была благосклонна к маленькой девочке, которая появилась на свет всего пару дней тому назад. И маленькое существо оказалось в мусорном баке на строительной площадке. Услышав жалостливые звуки из бака, туда отправился мужчина, который жил неподалеку, и как раз возвращался домой. Мужчина уже приготовился найти там какое-нибудь животное, которое попало в беду, но на его удивление он нашел там маленькую орущую девочку. После секундного шока мужчина схватил бережно малышку на руки и, недолго думая, отправился в больницу. В больнице девочку осмотрели и пришли к выводу, что она абсолютно здоровая, только голодная. Мужчина узнал только, что все с ней в порядке и что дальше ее судьбой будут заниматься специальные органы. Органы опеки взяли ее под свое крыло и уже вскоре для малышки нашли приемную семью. Сделать это было несложно, поскольку таких маленьких детей усыновляли в первую очередь. Девочка попала в хорошую семью, которые очень хотели ребенка, но не могли родить своего. Так девочка оказалась в любящей семье, и у нее появились хорошие и обеспеченные родители, и у нее была отличная жизнь. Спустя годы Анне, так назвали девочку приемные родители, мама и папа решили рассказать правду о ее рождении. Так девушка узнала, что ее удочерили, и страшную историю о том, как ее выбросили на мусорку и как ее спас обычный прохожий. Родители не собирались хранить эту тайну и просто ждали, когда девушка будет готова услышать правду. Они всегда учили Анну, что нужно говорить правду, и не могли скрывать от нее историю ее появления на свет. После услышанного Анна была просто в шоке. Девушка расплакалась, но с другой стороны она была благодарна родителям за правду и в то же время чувствовала благодарность и к тому незнакомцу, который нашел ее в мусорном баке. Анна решила, что обязательно должна найти человека, который спас ее жизнь 20 лет тому назад. И это стало ее главной целью на ближайшее время. Стоит отметить, что задача эта была не из легких. Девушка не знала, с чего начать и к кому обратиться. Так девушка смогла отыскать того самого мужчину после своего интервью на телевидении, где рассказала свою историю. После этого отыскать мужчину ей помогли журналисты, которые установили и личность мужчины, и узнали его место жительства. И вот, когда спустя 20 лет в его дверь постучали, и он увидел молодую и красивую девушку, мужчина поначалу ничего не понял. И когда Анна ему рассказала, что она та самая маленькая девочка, которую он нашел в мусорном баке и спас, мужчина не смог сдержать слез. Они оба стояли на пороге и плакали. Мужчина от неожиданности, а Анна плакала и благодарила его за спасение и за шанс на отличную жизнь, которая у нее была. А он лишь повторял со слезами на глазах, что для него большая честь принимать у себя в гостях Анну. Встреча была очень трогательной, и ее смогли записать на видео местные журналисты. Анна также обратилась ко всем матерям на планете с просьбой не бросать своих детей, как когда-то бросили ее. Ведь если у вас трудности, не обязательно идти на крайние меры, а можно попросить о помощи. Ведь вокруг не только много плохого, а также и наоборот, много хороших людей, готовых помочь. На этом я с вами прощаюсь, подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте перейти на наш сайт Остроумно, странички в Instagram и Facebook, ссылки в описании.